будем пытаться пройти метель. Это уже где-то 15-я попытка. Не знаю почему. У меня просто видео обрывается и все. Ой, не понятно. Почему-то видео просто обрывается. Я просто... Там пол видео нету. Я же где-то 2 раза прошел метель. Но я не могу именно, чтобы видео полностью это записало. Ладно, как обычно. Берем нычку. Быстро. Вот это. Еще забавный факт. У меня игра забагалась. Я в итоге за 19 секунд как? 19 секунд мне показалось, что я прошел метель. Это, скорее всего, возможно, после кто-то секунд. Скорее всего, я просто не смотрел как это. Мне кажется, с помощью читов. И в официальной версии, а не в демо. Это невозможно в демо пройти за 0 секунд. Уже когда ты развиваешь, во-первых, какого-то стекла приходит, так он еще идет где-то долго. Так, код не изменяется. Так, меня мама звала. Это, скорее всего, все поймут, когда тебя мама во время съемок зовет. Быстренько. Закрыть дверь, выходим. Все, успели. Быстрей. Давай быстрей меня. Быстрее, давай заходи. Хотя он, по-моему, с каждым разом все быстрее выходит. А дверь закрыта точно или я промахнулся? Я не знаю, точно закрыл дверь или нет. Показалось. Значит, не закрыл. Ой, открыл. Да, закрыл. Тут ничего. Давай быстрее. Давай быстрее. Опять кто-то пишет. Нас сейчас поймает маньяк, но это ничего страшного. Пойду проверю телефон. Попался. Ну да, это логично. Мы уже спускаемся. Наконец-то я смог пройти, и видео не оборвалось. Готовим паузу. Хотя уж нет. И сваливаем нафиг. Вот тут кто-то сидит. Ну, его не сможем достать. Наконец-то я прошел метель, и у меня не вылетело видео. 21 секунда, завидуйте. И еще и реклама. Плеймаркет. Ладно, всем пока. Надеюсь, кто-то хотел пройти. О, давайте с этого установим. Кто-то не знал, как пройти метель. Теперь знаете. Всем пока, всем удачи.